В годы Великой Отечественной войны из Якутии на фронт ушли 65 тысяч человек. Более половины из них домой не вернулись. Многие бойцы до сих пор числятся без вести пропавшими. Якутия продолжает возвращать имена своим героям. В местах ожесточенных сражений установлены мемориалы воинам-якутянам, как напоминание о подвиге солдат и возможность для потомков поклониться памяти родных. Ржевский район в годы Великой Отечественной войны стал местом ожесточенных сражений, а Ржевская битва – одной из самых кровопролитных. Она длилась 14 месяцев, унесла жизни свыше 1,5 миллиона советских солдат, тысячи якутян погибли. Ржевская битва – это не сражение за один город, а 4 операции по уничтожению крупной немецкой группировки на Ржевско-Вяземском выступе в 150 километрах от Москвы. Здесь решалась судьба столицы. В 17 километрах от Ржева, близ деревни Филькино, стоит памятник воинов-якутян. И появился он здесь не случайно. В годы Великой Отечественной войны с 1942 по 1943 годы здесь проходили ожесточенные бои. Якутяне воевали в составе 29-й и 30-й армий. Многие погибли. Памятник появился здесь в 1994 году. Рядом именные таблички. Да, здесь только якутяне. В 1994 году по инициативе Намского района ветеранов здесь было впервые выбрано место, где поставили первоначально было 300 имен. Тех, которые были. В 2005 году была сделана реконструкция, построен был вот этот храм, а также были первые плиты выложены. Но на сегодня там 1219 человек, и еще, могу сказать точно, что уже 8 человек еще есть. Раз в 5 лет стараемся добавить имена, которые находятся. Потому что открываются новые документы, и в связи с этим появляются новые имена. В длинном списке фамилий Корнилов Гавриил Андрианович, один из тысяч якутян, воевавших под Ржевом. Почтить память бойца на мемориал приехал его брат. Вот это вот мой брат, Корнилов Гавриил Андрианович. Он закончил Алданский техникум. По тем временам был очень грамотный человек, горный инженер-техник. И в связи с тем, что, видимо, он грамотный человек был, его отправили, видимо, в военное училище, и он на войну попал уже в звание лейтенанта. И в списках без вести пропавших он числится как командир минометного взвода. Ушел на фронт в 1941-м, погиб в 1942-м. Во время Ржевско-Сычевской операции семья Корниловых искала без вести пропавшего бойца десятки лет. И только в 2007 году удалось найти его останки, а вместе с ними и солдатский медальон, благодаря которому удалось точно установить личность красноармейца. И именно сохранился его медальон, где он написал данные свои. Я адрес моего отца написал, в Большой Мархе их дом был. Все было четко написано, потому что он на обрывке какой-то служебной документации по выдаче боеприпасов оторвал кусочек и карандашом простым написал, и поэтому эта записка испортила. Эта записка находится в Краеведческом музее в Якутске, там, где есть стенд, посвященный Ржевской битве. Я человек верующий, оцерковленный, и поэтому я считаю, что это Божий промысел и помощь Николая Чудотворца. Я в этом уверен. Солдатский подвиг не забыт. У памятника воинам-якутянам каждый год проходят торжественно-траурные митинги. Сыновья всех народов нашей большой-большой страны. И здесь они встали как в последний бой. Нельзя было врага пропустить к столице нашей Родине, городу Москвы. Они знали, что многие не увидят счастливый миг победы, но они точно знали и были уверены, что эта победа обязательно наступит. Мне кажется, вот эта инициатива якутян, которые воздвигают памятники своим землякам. Вот
во многих регионах России, где была война, которые чтят память своих предков. Это сегодня очень важно. Это самый главный праздник в нашей семье. Мы встречали его на якутской земле, а сейчас вот приезжаем уже не первый раз на Тверскую землю. Ну, конечно, чудо. Через 70 с лишним лет найти. А если кружились над одним местом, то есть тут тоже начинаешь, вот все, как бы, символов очень много для этого. Ржевский мемориал – еще один символ нашей общей памяти. Символ великого и самоотверженного подвига советского народа. Памятник в виде духа бойца, который склонил голову и словно парит над полем сражения. 25-метровый он был установлен 6 лет назад. И с тех пор его подножие всегда усыпано живыми цветами. Мы, как никогда часто, вспоминаем подвиг наших предков. То, что они сделали для нас в то время, отдав самое дорогое, что у них было в своей жизни, и то, что произошло здесь, на территории Ижевского муниципального округа, территории Ижевско-Вяземского сражения, это не поддается вообще никакому сравнению. И вот ровно до того момента, пока мы будем возлагать совместно цветы на мемориале советскому солдату, этому собирательному образу, человеку, создавшему победу, совершившему подвиг, все у нас в государстве будет правильно и хорошо. На Ржевской земле начинал свой боевой путь и прославленный снайпер без промаха Федор Матвеевич Охлопков. Его имя высечено на аллее героев в Ржеве. Спи спокойно, Федор Матвеевич. Верь, что сегодняшние ржевитяне помнят ваш подвиг. Низкий поклон вам. С 2020 года его имя носит военно-патриотический лагерь. Каждый год сюда приезжают ребята со всей страны. Вместе с поисковиками поднимают останки красноармейцев, их личные вещи и буквально своими руками возвращают историю из забвения. Вот эта работа, которую мы проводим, она очень важная. Вот, на самом деле очень важная. Мы видим эти результаты, видим ребят, которые сейчас волонтерами, они на Донбассе помогают и разыскивать и пропавших бойцов без вести, в данный момент этим занимаются, и помогают с гуманитарной помощью. То есть это воспитание настоящих патриотов нашей страны. Битва за Москву проходила и на территории Калужской области. Во время Захаровской операции, одного из самых трагических эпизодов Великой Отечественной, погибли тысячи красноармейцев. Якутяне были стрелками, входили в Сибирскую дивизию. У нас здесь Ржевское направление и Вяземское. Вот если посмотрите, Ржевская-Вяземская операция. Линия фронта проходила здесь больше года. Это все настоящее, все война. Я Ивановская школа. Да. Это лопатки, это вот все предметы, которые здесь расположены, они с поля боя. Снег вскипал багровым цветом, пишут очевидцы тех страшных событий. Одно слово, просто насмерть стояли. Только мужество, только героизм. Я цифры говорил. Вот это письмо, оно есть, сфотографированное письмо вот про бои Захарова. Вот оно вернулось. Ушло 3800, вернулось 112 человек. Это письмо человека, который воевал здесь. В память о великом подвиге якутских солдат на территории комплекса Ивановское поле открыт новый мемориал проекта «Бастионы памяти». Здесь похоронен советский солдат. Горящая надпись на глыбе гранита. Фраза-символ нерушимости памяти. Из нескольких тысяч ушедших в бой вернулось 118 человек. Эти цифры даже трудно осознать. Но так было. Мы, конечно, должны помнить об этом, поскольку именно в памяти нашей сила наша духовная. На новом мемориале увековечены 875 имен воинов-якутян, погибших на Калужской земле, большинство в Износковском районе. Написано просто: погиб на берегу реки Жиздра. Где она? Река-то понятно где, на каком берегу. И так бы он остался неизвестным. Но благодаря вот этому проекту мы можем максимально возможное количество людей увековечить.
Ранее во время поисковых работ в этих местах подняли останки 1250 солдат Красной Армии. Среди них 2 уроженца Якутии – Федор Княжкин и Алексей Красков. Оба служили в 1-й гвардейской мотострелковой дивизии. Погибли в феврале 1942-го. Имя Алексея Краскова долгое время оставалось в списках пропавших без вести. На его перезахоронение в прошлом году приезжал племянник Николай Егоров. Сегодня имя родственника уже высечено на мемориальной плите. Спустя год уже успели сделать мемориал памятника. Очень здорово. И теперь мы точно узнаем, где похоронен наш родственник. И я всем передам, что если захотят они почтить память своего ветерана войны, родственника, что они приехали сюда и почтили память. Историю своих дедов здесь узнала и еще одна семья. Супруги говорят, до поездки к мемориалу даже представить не могли. Их родные воевали вместе, плечом к плечу. И были бы рады, наверное, что мы помним о них, собираем информацию, посещаем места, где они похоронены. Проект «Бастионы памяти» стартовал в феврале прошлого года. Его главная задача – сохранить память о воинах-якутянах, погибших на фронтах Великой Отечественной войны. Мемориалы уже появились в Волгоградской, Новгородской и Смоленской областях. Калужане уверены, такой пример должен объединять и другие регионы страны. Я мечтаю, что здесь откроют и другие области, такие же комплексы, потому что Советский Союз – это представители всех национальностей, сегодня живущих на России, всех. Высокая стелла с якутским серге, а рядом плиты с именами якутян, которые не вернулись с полей сражений. Каждая высеченная фамилия здесь – это отдельная история мужества, подвига и жизни, отданной за победу. На каждом мемориале размещен QR-код. Через него можно найти список воинов, призванных из Якутии и погибших на фронтах Великой Отечественной войны. В этом году мемориалы проекта «Бастионы памяти» планируют установить в Ростовской области, в Донецкой Народной Республике, также Республике Беларусь. Айсена Парнашова, Виктор Олесов, Тверская и Калужская области.